Друзья, всем привет! Спасибо, что заглянули на мой канал. Меня зовут Айгуль, и я сегодня хочу вас познакомить со своей дочерью Айланой. Она расскажет вам о капсулах LF8, которые помогли ей при одном странном кашле. Всем привет, меня зовут Айлана, мне 9 лет, я живу в городе Омске. Меня мучил 2 года очень странный кашель, врачи мне не помогли, они мне прописали разные антибиотики, таблетки, которые мне не помогали. Пропив 2 месяца эти капсулы, у меня он прошел, я утром пью, полкапсулы запиваю водой, и я не питаюсь в школе. Этого тебе хватает, да? Да. Ты не голодная, ты не голодаешь, получается, да? Да. Потом я иду в музыкальную школу, у меня появилась сила, бодрость, я стала быстрее делать домашние задания, у меня повысился иммунитет. Друзья, я вам всем советую. Да, присоединяйтесь, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал.